решили принципиально поменять концепцию шоу-программы, преподнести ее немножко по-новому. Я думаю, что все прекрасно уже смотрели во всех дельфинариях шоу, и всем порядком надоело. У нас более лирическая программа, которая в дальнейшем будет развиваться. Они очень хорошо дифференцируют, когда мы с ними занимаемся на тренировках, когда у нас проходит шоу-программа. На шоу-программе животные, как и мы, немножко волнуются, поэтому иногда бывает не все гладко, но они справляются, они молодцы. Они хорошие, воспитанные ребята. Я заметил, когда зал пустой, выступает он крайне ленивый, предпочитает лучше все-таки свалить в воду, покупаться. То есть, да, поэтому я не очень люблю детский день, потому что зал не полный, и может поэтому как-то так немного напряженно себя ведет и предпочитает все-таки не выступать. Чем больше людей, тем лучше.